Если использовать это постановление и компенсацию правительства до 40%, значит, мы другого пути не находим, как принять участие в таком проекте по энергосбережению, как замена окон в подъездах. Ну, мы обсчитали все, и теперь мы знаем, якобы, что, и, может быть, будет и городская программа софинансирования с ОСМД для участия в энергосберегающих проектах. И если депутатский корпус и сессия смогут таким образом утвердить такую программу в помощь ОСМД, софинансирование, я так слышала, что могут быть даже до 50%, то нам ОСМД останется из данного проекта всего лишь 10 тысяч. Это естественно, что это идеальный вариант для того, чтобы, используя эти средства, мы справились с этой задачей первым энергосберегающим проектом. А если это так получится, то на следующий год мы думаем, если мы справимся, а я думаю, что мы это сделаем, нам останется небольшой процент погасить, 10 тысяч, если мы так сосчитали, то мы можем использовать или внедрить еще проект, самый насущный у нас в доме, так как дом панельный ⁇ это утепление стен. На сегодняшний день именно депутаты стали инициаторами, чтобы местная власть изыскала возможность в местном бюджете предусмотреть софинансирование погашения этих кредитов. То есть, если мы берем из 100% из 100% 40% гасит государство. Вот, мы настаивали депутаты, чтобы исполнительная власть, наша Бердянская, взяла на себя 50% из этой суммы, а остальные 10% чтобы заплатили ОСМД. И это действительно реально. Нет залога никакого окна с подъездом никто снимать не будут, они не являются предметом залога. Нет нотариального заверения, нет страховки никакой. Mm -hmm. То есть для банков это абсолютно рисковая операция. То есть здесь это задача государства, ни для какого предприятия, самого уважаемого, таких кредитов нет и никогда в Украине не будет. Только для ОСМД. В городе проведена рабочая комиссия по обследованию жилого фонда которые имеют определенные разрушения. Не секрет, что у нас построено в основном 80% это за период Советского Союза дома, которые уже начинают приходить в негодность. Поэтому выполнять такой условно называемый марафет этих домов, частичный ремонт, этого уже мало. На сегодняшний день дома потребуют полного капитального ремонта от фундаментов до крыш. Это э, потянуть сами ОСМД не могут, потому что это очень огромное капиталовложение. Мы очень надеемся, что благодаря комплексному подходу к осуществлению этой задачи мы сможем добиться на самом деле эффективности по э, неразбережению домов. И наши дома э, и вид будут иметь совсем другой. Они примут архитектурный вид, они будут более красивые, чем они есть на сегодняшний день.